Напередодні дня усіх закоханих, ті, хто має другу половинку, неодмінно хоче її здивувати. Втім, звичайна пляшка шампанського, цукерки або букет квітів не так вже й оригінально, як здавалося на перший погляд. Втім, існує напій, який обов'язково поєднає серця закоханих. Про нього нам сьогодні і розкаже наш сьогоднішній гість. Знайомтеся, бармен Володимир Манастирний. Доброго ранку, Володимире. Доброго ранку, Ксенія. Чи правда існує напій, який може назавжди поєднати серця двох закоханих? Я думаю, что таких напитков очень большое множество, и самое главное, какое количество э, приведет к объединению сердец. Но на самом деле есть один очень интересный легендарный ликер. Это итальянский ликер, который называется стрига, в переводе означает ведьма. История возникновения этого ликера уходит корнями... Э в прошлое. И возле горы, местечко возле горы, на которой считалось из у итальянцев собирались ведьмы на свой шабаш. И было маленькое селение, в котором начали готовить ликер на основе спирта, конечно же, и большого количества всевозможных трав, э, пряностей, специй, э, редких и характерных именно для этой местности. И в последующем э, этот ликер стал напитком этих мероприятий, в том числе и шабаша. И считается по легенде, если люди употребляют этот э, напиток из одного бокала, они на всегда остаются вместе. Назва такая мистичная, тем более, что у нас сегодня пятница, 13 -е. Але я так понимаю, что это не единственный коктейль, который причаровує. Однозначно, конечно же. И коктейль, и масса напитков, и других ликеров, которые могут входить в состав этих коктейлей. Ну, очень известный и самый, наверное, популярный любовный напиток – это, конечно же, итальянский «Амаретто». Вот. Если говорить о возникновении этого легендарного любовного напитка, то речь идет о одном из учеников Леонардо да Винчи, который в местности диссарона был приглашен для написания облика Мадонны и натурщицей взял он себе одну из местных красавиц. Вот. И э, очень увлекся он ей не только как натурщицей, но и, естественно, как красивой э, женщиной. Ну а в силу э, кодекса чести он не имел права ей признаться в своих чувствах. Э, то ли она была замужем, то ли она была вдовой. Ну, по крайней мере, история э, различная, можно встретить истории. Но речь идет о том, что он не мог ей признаться и открыться в своих э, чувствах. И когда он уезжал, э, эта красавица подарила ему э, напиток, семейный ликер. И когда он э, вернулся к себе домой и попробовал ликер, он понял, сколько стоит. Расті любві закрита в этом він почув, що вона відповіла йому взаємністю. І так на сьогоднішній день амаретто – один із самых легендарних любовних напідків на основі миндальних і абрикосових косточок. І говорять об этом напідки, люди одразу вже сповільняють любовну історію. Яка цікава історія дійсно напередодні дня закоханих перед 14 лютого, хочеться згадувати якісь приємні моменти. Я переконана, що ви маєте для нас ще одну легенду, хоча б ще про якийсь один коктейль. Ну, коктейли, Очень хорошие легенды могут быть в баре для того и приходят в бар для того и приходят люди, чтобы немножко расслабиться, отдохнуть, а многие находят там и свою судьбу. Так было, в частности, и со мной. Вот. Ну и есть еще один достаточно экзотический э, любовный напиток. Это, конечно же, легендарный э, ликер Амарула, южноафриканский ликер. И растение Амарула, его еще называют слоновым деревом, потому что на этом дереве растут замечательные э, громадные плоды, и э, которые слоны, собственно говоря, употребляют во время брачного периода. Но, как вы многие знаете, слоны являются однолюбами, создают семейные пары на всю жизнь. Вот. также у них период, скажем так, вывода детеныша один из самых больших у всех животных существ. Поэтому, зная такие свойства этого плода, то, что слоны употребляют, и люди, употребляющие их в пищу, могут рассчитывать на долгие длительные чувства на всю жизнь. Я к легенда. я никогда не чула, если честно, про слонов, вот что они одно Но Але я вас не могу не запутать про вашу историю кохання, Вы сказали, что познакомились у баре. Да, совершенно верно. И я знаю много таких случаев, когда пришла прекрасная незнакомка, им была маленькая конфликтная ситуация в баре, связанная именно с подачей, с общением. И закончилось это все счастливым браком. Бачите, как чудово. А подскажите нашим закоханным, те, которые просто сейчас нас смотрят, какие напои вообще пасуют до романтичной вечере? Ну, говоря, конечно же, о романтичном ужине, который предполагает романтическое продолжение для многих. Вот, Что-то должно быть легкое и возвышенное. Это может быть, конечно же, сухое вино. Это может быть небольшое количество шампанского. Ну, а каждый сам знает свое настроение. И возбудить вулкан в страсти для кого-то возможно даже напитки и покрепче, виски, коньяк. А может быть какие-то коктейли на их основе. Это индивидуальный подход. Самое главное узнать вкус и настроение своей спутницы. Чтобы действительно можно было подарить ей романтические. Приключення і в романтичний ужин дійсно приємно у дівіті подобраними напідками. Якщо залишити свято у стороні і поговорити взагалі про зимові напої, що сьогодні порекомендуєте готувати, на що варто звертати увагу? многострадальный глинтвейн, который э, готовят фактически везде и повсюду. На самом деле достаточно интересный тем, что нет каких-то определенных строгих рецептов и ассортимент приготовления горячих зимних напитков очень большой. Это и глинтвейн, подогретое вино э, со специями и с пряностями. Это и гроги на основе рома и чая. Это и сбитни, одни из самых древних напитков, которые э, в древности на Ярмарках на каких-то сборищах постоянно перемешивали, избивали продавцы. Опять-таки, это и соки, это и фрукты, это и пряности, которые по тем временам вообще были, ну, мало доступны, поэтому считались особо изысканными напитками. Конечно же, это и пивные, и горячие напитки, пунши можно приготовить, все, что душе угодно. Главное знать, какой вкус вам больше по душе. Львов буває різною. Скажімо, у Фінляндії в день закоханих дарують листівки і шоколадки не лише коханцям, але і ще й матерям, і дружинам, і там сестрам. Я знаю, що ви берете участь у соціальному проєкті. Розкажіть про нього і хто має і може взяти в ньому участь. На самом деле так есть. Для меня показалось действительно интересным моментом то, что в Финляндии такие традиции. Раньше я считал, что самая основная их традиция, это, конечно же, поход в баню, сауны, и спорт. И тоже любовь к бане, к сауне, она тоже есть. На самом деле очень важно любовь к близким, любовь к своим родным, к родителям, конечно же, к детям. Но к тем людям, которые тебя окружают. Это друзья. Вот. Поэтому не случайно родился социальный проект, в котором были вовлечены люди из разных сфер, и торговля, и барная сфера, вот, и различные социальные сферы. И при этом «Домашнее свято» называется этот проект, или «Домашний праздник». Он направлен на создание тепла, доброты, отложить в сторону всю суету, всю, скажем так, отсутствие времени, да просто-напросто позвонить или приехать к своим близким, пригласить их на чашечку чая там, или чайную церемонию, или создать какой-то праздник, отметить весело, поднять настроение. Ну а поддержать этот праздник можно, приняв в нем участие в социальных сетях. Сейчас очень много об этом есть информации. В тех соцсетях, которые вы пользуетесь, вы найдете под на наименованием «Домашний праздник» или «Домашнее свято там условия, сделать фотографию и выслать в указанные э, соцсети. А инициативная группа создает коллаж, карту Украины из таких фотографий. Вот. Над этим мы работаем уже несколько месяцев и продолжаем. Было очень много праздников новогодних, э, рождественских, крещенских, в которые люди принимали участие. Вот. А на самом деле не надо ждать какого-то повода, надо просто взять и создать этот праздник, эту любовь э, в своей семье, в своими близкими. А обмежені, до какого периода тревая акция? Изначально, если были какие-то ограничения, то сейчас, когда увлекся и занялся этим проектом, я понял, что добро и любовь границ не имеет. Чем больше э, людей об этом узнают и сделают праздник своим близким, тем будет больше добра и любви в мире. Нам не потрібно зганяти себе в рамки, потрібно бути коханим і кохати. І тоді ви побачите, що світ прекрасний. Я вам дякую за таку цікаву розмову. З вами ж я не прощаюся, а навпаки, пропоную вам переглянути наступну рубрику.